Воспитание детей начинается с самого себя, потом начинается с поиска супруги, жениха или мужа. Вот. И поэтому ислам очень акцентирует внимание на том и рекомендует верующему человеку выбирать именно не по красоте, не по, допустим, не по положению семейному в обществе, а именно по наличию веры. Вот, так как э, праведная жена или праведный муж это уже успех как бы, к воспитанию хорошему, э, хороших детей. Э, также если, э, ну, если у тебя не получается, например, избавиться самому от каких-то э, порицаемых качеств да, или привычек или поступков, э, то не стоит опускать руки. Человеку необходимо э, все равно, пока он жив, ему необходимо бороться со своей душой. Вся жизнь это, можно сказать, борьба, и поэтому э, он все-таки не должен печалиться, а должен бороться и не останавливаться. Э, необходимо воспитывать детей, э, говоря им или показывая им примеры каких-то людей, героев, вот праведников, э, например, э, ну, пророков, терпеливых пророков или каких-то деятелей, сподвижников, которые несмотря ни на что, ну, показывали своим примером, доносили благо и добро до, до окружающих людей. Но надо понимать, что в первую очередь ребенок воспринимает, допустим, берет пример именно с родителей. Я понимаю, что все есть в семье, всяко бывает. Но однако же для себя мы должны крепко знать, накрепко даже. Никаких взаимоотношений при детях у нас не должно быть. Никаких выяснений э, обстоятельств друг с другом, ссор, криков. То есть дети в первую очередь должны чувствовать родительскую любовь. Э, на мой взгляд, это именно тот элемент, которого так не хватает сегодняшнему современному миру. У нас есть все. Я понимаю, может быть недостаточно качественное, но в отличие от прошлых лет, когда жили наши бабушки, дедушки. Сегодня мы обладаем всем. Мы идем в супермаркет, у нас все готово в виде полуфабрикатов и так далее и подобное. Стиральные машины, посудомоечные машины под рукой. А в итоге оказывается, социально мы, не, мы менее крепки, нежели наши предки, которые собственноручно стирали, убирали. То есть эмоционально мы не способны переносить тягу до сегодняшней жизни. И вот это наша духовная прежде всего, я это увязываю не только лишь с психологией, потому что психология это не только наука о физиологии, передающая знания о душе, это наука именно о человеческом сознании, мотивах, поступках. И эти поступки, вот они действительно выражаются в том виде, что называется, эмоциональной нестабильностью, эмоциональной расслабленностью, которая передается детям, что мы видим в итоге. Какие способы защитить себя и свою семью от внешнего зла? О зле знает лучше всего тот, кто его сотворил, то есть Всевышний Бог. Всевышний Бог из его качеств – это справедливость. Он сотворил добро и зло ну, для того, чтобы испытать, естественно, людей и увидеть, кто из них как поведет себя в этих ситуациях. Господь э, сказал в Коране: "Любое бедствие, которое не постигло бы вас, это по причине того, что приобрели ваши руки". То есть, если какая-либо беда и какое-либо зло нас постигает, э, в первую очередь нужно винить самих себя. Вот. Э, но если так случилось, что зло внешнее или внутреннее, постигла человека или его семью, то необходимо в первую очередь обратиться к Всевышнему Богу с просьбой о защите, о помощи и о выходе из данной ситуации. Зло необходимо уничтожить внутри себя. Я понимаю, что это общие фразы, можно сказать, я понимаю, что это такое философское размышление, однако же это практика жизни человека, и другого пути у него нет. Человек обязан работать над своей душой, человек обязан работать над своей совестью. Вот хотя бы один простой пример, который долгое время повергал атеистическое мировоззрение в шок, ударивши, если тебя кто-то ударил в одну щеку, подставь другую. Оказывается, с точки зрения психологии, мы не видим ничего дурного. Что происходит в данном случае? Я, конечно же, может быть неправильно буду делать, если высказывание Христа сравнивать буду с различными философиями боевых искусств, но наиболее близкого аналога для мирян найти я не могу. Вот обратите свое внимание на следующее. Когда человек духовно закален, когда его тело находится в полном контроле над духом и разумом, я говорю о мастерах боевых искусств, они, как правило, не отвечают боем на бой. Они всячески пытаются избежать, хотя никто не может уличить их в том, что они не способны к самозащите. Нет, у них совершенно другой принцип их мировоззрение на более высоком уровне. Но в данном случае мы имеем дело с физической подготовкой. Нечто подобное предлагается и в духовной подготовке. Потому что человек одухотворенный не потому подставляет щеку, что не может дать ответ, а потому что он не дает возможности быть Розсадникам в собственном сознании всякого негатива. Колись як не було мас тобто інтернету, телевізії, різних журналих чи газет, а також не від початку, нам було легше виховувати молодь, і ми мали багато добрих прикладів. Тепер, на жаль, молоді люди йдуть і старші також беруть негативні приклади. Бо, наприклад, Jak wychować dziecko, żeby ona znała dobro i zło, jak ono od samego początku, przez telewizję, nabywa tylko w sobie to, co najgorsze. Te e, filmy, grozy, winy, wbijstwa, nieporozumienia. I ona nie rozumie, że jeszcze jest, Krim toho, bo to zawsze będzie u Krim oprócz jeszcze jest dobro, odpowiedzialność, pomoc. I tomu młoda dytyna, jak to nabere, jeszcze jako małenka dytyna tych negatywnych wzorców, to ona potem będzie do końca tak szła. I dlatego my mamy mnóstwo młodych ludzi, którzy nie odpowiadają za swoje życie. Na przykład awarie na drogach. Czemu? No, my, my, dla mnie wszystko jest dozwolone. I znaje, czy powinna znać swoim rozumem, że jak my przeskoczymy szybkość, powiedzmy 50, czy coś jeszcze i 100 kilometrów, na godzinę, szybciej niż można, to będzie awaria 100%. Nikt nikto nie uratuje. A mnie nikt nie uratował. Niektórzy mówią, ja tak modliłem się, ale Bóg mnie nie poratował. Czemu? Bo twój, twój rozum wyszedł poza normalne normy życia, yy, społecznego, rządowego i także Bożego. I dlatego trzeba nauczać ludzi, żeby oni byli odpowiedzialni, bo nam brakuje навчання, шо люди відповідаєт за своє вчинкі. А Внищення нас зла — самый хороший способ, когда они а от окруження, наоборот добавлять доброта в семья. Дома должны принести доброта, научить наших детей о віре, о культуре, о науке. И когда наших детей будут наполнять доброта, автоматически зла будет меньше влиять на наших темах. Чому деяким людям таланить, а деяким — не? Я поворатую власть на вдачу и не озираться на успех инших. Человек должен желать того, что действительно ему необходимо, то, что ему действительно полезно. И могу только сказать следующее. Иногда то, что мы просим у Бога, а оно не дается. Мы же ведь не знаем, как это может обернуться какое-то время спустя. Я так люди, которые думают, как мне повезло. to ja już niezależny od nikogo. Nieprawda. Niektórym powiedzło się, bo w rodzinie było dużo dobre, ale my mamy znowu przykłady, że w rodzinie było wszystko. Majno, grosi, dobra atmosfera. I na dru w drugim pokoleniu coś, jak ka ka każemy trysło. Całkiem w drugą stronę. Mamy inne przykłady, ale jak? Niektóre ludzie dumają, że jak nam powie, złowce. Dobre to mają, Boże Błogosławienie. Nieprawda. Boże Błogosławienie jest to, gdy koly jest zadowolona. Ja znam takich ludzi, którzy materialnie mają dużo mało. Można skazać, że tylko kwartiru, czy, czy czy jakoś tam chatynkę. Ona sobie spokojnie żywe, ma czas dla wszystkich, ma inszym innym, cały czas radziska. Ale takie ludzie mają wszystko, jak my każemy zobaczymy, te wielkie dacze, maszyny, wsio, i, i te komputery, internety i posada, I więc cały czas jemu coś brakuje. Czemu? I teraz to pytanie, czy jemu powiezło, czy temu, który ma dużo, mało tych materialnych je jemu powiezło? I neraz ci ludzie, którzy mają dużo tych materialnych błah, mówią, że cały czas się szukają, nie znają czego. I teraz pytanie, Чему, чьему повезло, чьему там тому? И это зависит от того, как людина чувствует себя. В любом случае, все, что происходит с человеком, это по воле Всевышнего Бога, по Его предопределению, и главное, по Его мудрости. Если вам кажется, что вам не везет, это еще не говорит, на самом деле, о том, что вам не везет. Потому что по сравнению с другими людьми, может быть, вам все-таки везет. Вот. И поэтому э, очень хорошие слова сказал Пророк Мухаммад Мир ему. Э -э, не смотрите на тех, кто выше вас, а смотрите на тех, кто ниже вас. И тогда вы будете ценить то, что ценить и благодарить Всевышнего э -э, за то, чем Он вас наделил. То есть, если мы будем обращать внимание э -э, на э -э, тех, кто ограничен чем-то и кому не везет, у кого большие проблемы и посмотрим, что у нас этого нет. Тогда мы будем воздавать хвалу Всевышнему Богу за то, что Он нас оградил от этих вот всех несчастий. Вот. Но если так случилось, что человек обратил внимание, что другим везет, а ему не везет, он не должен это воспринимать как-то отрицательно. Наоборот, он должен радоваться за других людей. Вот. И так как зависть, она в любом случае не влечет за собой никаких благих последствий, а только ведет к каким-то ненависти и проблемам. Знать, у кого везет и кого не везет, это, это очень трудно. Потому что иногда у нас кажется, что у кого-то хорошо везет жизнь, потому что у них есть благополучие, деньги, домах, но на самом деле у них жизнь совсем нехорошая. Вид, который мы видим, это не полная картина, которая есть. У нас говорят так, что на физическую жизнь, материально надо всегда смотреть, кто хуже, чем у нас, у кого есть меньше, чем у нас. А на духовности надо всегда смотреть, у кого есть больше, чем у нас. Завидовать люди ⁇ это только нужно на духовности. Это значит, когда я вижу, что кто-то занимается верой, кто-то учит и знает, я должен мечтать и завидовать этот человек для того, что я начал учиться и поведеть себя так. Но когда мне кажется, что у меня не то достаточно денег или достаточно благополучия, мне надо смотреть, кто у кого-то есть меньше, чем у меня, и никогда не завидовать человек должен меньше смотреть у кого-то, как у кого-то есть что-то, надо наоборот, надо стараться смотреть, что есть у нас, у нас богатство, которое у нас есть, наши дома, наших детей, наше окружение. Написано в трактате Мишна, в наших книгах, кто является богатым человек, это тот, который доволен все, что у него есть. потребно потрібно приховувати біль страждання горе? Як переживать эти чувства? Открыто выказывать эмоции, а бы их у себе. Эмоции необходимо выплескивать лишь, лишь только тогда, когда другой готов их видеть и слышать. Если же готовности со стороны нашего ближнего не видим, то делать этого не стоит. Потому что в данном случае это будет наше эгоистическое проявление. Один вид разу реагирует на тех мест. Вд I jemu przechodzi to, czy dobro, czy zło, czy nawet strażdania, czy radość. A inni będzie w sercu to nosył i niektórzy powiedzą tak, gdyby trochę pokryczał, trochę jakoś poswarił się z innymi, to, to, to by to szybko przeszło. Każdy nikt ja tak nie może. Ja muszę to raz, drugi, dziesiąty, podumaty, potem powiedzę, no ale to słuchaj, to potem przyjdzie jakaś nawet i y, fizyczna choroba. No tak, a inaczej nie może. Y, to takoż my nieraz baczymy. Jak jest jakaś grupa, choćby dzieci czy młody na katechezji. reakcja. We nieraz katecheta skaże takie no, trudne słowa czy hirkie i tak niego troszkę czemu tak nas pytaje, innie Ja pomyślał. I zaczyna i to od razu widno, kto jak reaguje. Czemu tak jest, to zależy od naszego yy, takoż może i yy, takiego tej spadzczyny, którą my mamy po naszych przodkach. Także my mówimy, że my jako wnuki nasledujemo często dziudusów, czy dziewczyna, czy chłopiec, a nie rodzic. I nieraz każą, czemu win taki jest. Aha, bo jego didus taki, bo jego babciem, bo mu ciułkom, win raz podobny, ale w charakterze, i to mu trzeba znać, jak była widnosiła się babcia czy diduś do różnych problemów, tak już będzie wnuk. Nie, nie jest to na 100%, ale to jest na bohato, bohato, kilka kilkadziesiąt, może na 80% tego życia.